Самка черная, с желтой по большей части головой. Наличник, лобный щиток, передняя часть лба, усики и мандибулы черные. Задняя часть лба, глазные вырезки, темя, затылок желтые. Самец черный, с двумя парами желтых пятен на втором, третьем тергитах брюшка. Кутикула черная, волоски желтые, черные и рыжие. Усики черные, голова и грудь черные. Крылья широкие, желтовато-бурого цвета, с ярким фиолетовым отливом. Их длина несколько меньше длины брюшка. Передняя часть передней спинки, а также 4-6 сегменты брюшка покрыты ярко-рыжими волосками. Остальные части тела покрыты редкими, но длинными черными волосками. Второй и третий тергиты брюшка несут на себе два округлых желтых пятна, не покрытых волосками. Такое же желтое пятно, но меньшее по размерам, располагается на щитике. Глаза широко расставленные. Небольшие простые глазки образуют треугольник. Усики расположены в нижней части лба и изогнутые. У самок усики короче, чем у самцов. Для человека оса сколия не опасна. Подобное обуславливается тем, что ее организм имеет более слабый яд, чем у сородичей. Жало насекомое применяют лишь по назначению. Нейтрализация жертв, добытых в целях взращивания своего потомства. Сколия ведет охоту в грунте, подстилке леса.